Всем привет, ребята! Сегодня у меня опять обзор игрушек. Сегодня я буду обозревать две игрушки. И вы все, наверное, знаете такие мультики. Есть такие мультики с такими игрушками. Они очень хорошие. Даже есть с одним мультиком игра. Давайте догадайтесь. Это игра английская, можно сказать. Ну, название у нее английское. Догадайте, там птичка. У меня такая желтая птичка. Как ее зовут, я говорить не буду. Давайте, кто догадается. Давайте быстрее, быстрее, быстрее. Так, все, ребята, время прошло. Время. Давайте вы все напишите. Давайте думайте. Не думаю, что вы догадаетесь. Ну, все, ребята, время вышло. Потому что вы где-то писали минуту. Вот, смотрите. И это Чак из игры Angry Birds. Смотрите, это такая игрушка. Она у меня из Макдональдса. Нет, точнее из Бургер Кинга. В Бургер Кинге такой вот Чак был. У моего брата есть Джек. Это там, который синий, который играет. Это Чак, он желтенький такой. Он, как всегда, хмурый. У него суперспособность ускоряться. Вы даже не видите, как он быстро. Ну так. А сейчас еще, смотрите, у него есть печать. Это такая игрушка. Печать. Здесь написано «Лечу». Поскольку он быстро летает, тут написано «Лечу». Также, ребята, смотрите. Эту печать можно строить и закручивать туда, а можно ее вынимать. Вот, это плюс. Потому что когда ребенок хочет маленький поиграть, он же, как всегда, вы знаете, что дети маленькие хотят очень печатать вот все вот это. Не откроют и вообще такое дома натворят. Так что вот когда вы ходите, можно просто выкрутить вот эту вот печать, и тут останется дырка. И так ребенок сможет играть просто с игрушкой, а не с печатью. Вот так вот. Хорошая, кстати, вещь. И печать, и игрушка. Она вот такая вот, ребята, знаете, она из резины, наверное, сделана. Да, вообще игрушка, она резиновая. И вот эту вот штуку, если вот эту вот белую штуку, которая под печать, ее, если сильно, ну, если вот эту вот попытаться снять, то ее можно вынуть. Получится очень такая резина. Закручиваем обратно. И теперь вторая игрушка. Это тоже мультик есть такой. Он, наверное, месяца 2 назад, 3, я не помню даже. 3 назад. Это про животных. Про животных. Там есть такая. Есть так, так, ну, есть такой Макс. Есть. Ну, короче, ладно, Макс, вы догадаетесь. У меня такая вот порода здесь. Так, собачка. Правда, имени я ее забыл. Имя ее. Ой, это, скорее всего, он. Но он такой смешной был в этом мультике. Давайте, ребята, пишите.
как называется этот мультик. Может быть, даже кто-то его смотрел. Я его смотрела. Это про животных, про их. Так, ребята, время вышло. Про их жизнь. Это мультик «Тайная жизнь домашних животных». Вот у меня такая вот такса, сосиска. Такси вот. Такси у меня такая. Мы эту породу назвали так. Такса это, наверное, по-английски или по еще какому-то языку переводится длина, наверное. Или слово такси. Ну, не знаю, такси не такое уж и длинное. Вот, смотрите. Я помню вот самый вот смешной момент с этой собачкой. Это оп и это. Это мультик «Тайная жизнь домашних животных», ребята. Молодцы, кто догадался. Давайте пятюни. Хоп. Братюни, пятюни или сестрюни. Откуда я знаю, кто меня смотрит? Ты меня смотришь? Ставь лайк. Вот такие у меня две замечательные игрушки. Я недавно вот только вот тоже сняла. Сегодня тоже видео. Обзор смурфиков. Мне понравилось обозревать игрушки. Я буду их обозревать. Так же, как мой друг Юра. Подпишитесь, пожалуйста, на канал моего друга Юры Шеликова. А также у него теперь он удалил свой канал, решил сделать новый. У него теперь канал Джури Пэл. Подпишитесь на него, пожалуйста. Он играет в Clash Royale. Он снял, как он играет в Clash Royale. Хорошее качество, ребята. Смотрите его. Также он снял обзор игрушки из мультика «Тачки». А еще он посоветовал вам посмотреть трейлер «Тачки 3». Вот так вот. Смотрите его канал. Я буду его все время просить, чтобы он старался много снимать видео. Ребята, спасибо вам, что подписываетесь на канал, который я вам советую. Также советую вам подписаться на канал Ирина Г. Это мой второй канал, но я буду на него очень редко снимать видео, потому что это у моего брата такой канал. Вот так. Подписывайтесь на Ирину Г и на Джури ПЛ. Спасибо, ребята. Сегодня обозревала Чака из Angry Birds и вот эту вот собачку, таксу, длинную сосиску из мультика «Тайная жизнь домашних животных». Вот такая вот эта собачка. И вот такая вот эта птичка, которую можно снять печать. Так, ребята, с вами была я, Маха. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальцы вверх, то есть лайки. И всем пока. Пока-пока. Я как Турбо, как Чак, очень быстро.